Від будинку за адресою вулиця Маршала Тимошенко, одинадцять громадського приймального народного депутата Андрія Білецького надійшло декілька звернень. Люди скаржаться на пацюків, яких ще ночі чути у вентиляційній шахті. Три роки тому тут проводили дератизацію однак проблема повстала знову, і гризуни заважають мешканцям будинку спокійно спати. Громадські приймальні народного депутата Андрія Білецького спробують допомогти людям вирішити це питання. Здравствуйте, Дайте, представьтесь, здравствуйте. пожалуйста. Далюк Валентина Нестеровна. Валентина Нестеровна, расскажите о проблеме крысы в вашем доме. Правда <связано> ли, что слышно там скрежет в вентиляционной шахте? Да, да, правда. Да, да есть такое. Особенно ночью <связано> слышно в подвале и в этим и в шахтах есть uh -huh. звуки там внизу такие, ну доносящиеся, как и писки, такое, знаете, ну неприятные такие звуки. что-то не бегают по улице прямо. Вот uh -huh. тут этих бачков мусорных uh -huh. и до нашего дома, от нашего дома туда в соседний дом. У нас есть и тараканы, и не только крысы. нету профилактики. Благодаря да, uh -huh. мусорным ящикам, которые стоят на улице. Они должны как-то быть спрятаны. Не не по аллее же ставить мусорные ящики. Uh -huh. Хотя бы под домом, как-то э, при домовой территории uh -huh. они как-то в это А то так они вот бегают от ящика к ящику, от дома к дому. И спасибо, говорят, нам за то, что мы их подкармливаем. Вот и все. В общем, очень... благоприятная среда. Да, да. благоприятная среда.